Вот это трубки для разного роста людей. Вот для карликов. Ну, для примера Антон, 193 рост. Ну вот. Ему, в принципе, неудобно будет. Можно вот так вот облокотиться, да? Вот, в принципе, мы поднялись по эскалатору. Там вообще пурга. В принципе, недолго. Ты сейчас видео снимаешь? Ну, в Алматы сейчас снег. Пурга, мороз. Мы катаемся по метро. В принципе, станция довольно Идите, симпатичная. на улице. А мы тут целый